творение без названия, некое размышление. Поехали. Все это блажь, что день за днем, как жвачку вечную жуем, наш серый быт, как грязный снег весенний, и ты погряз в нем по уши зарыт, а он свои торосы громоздит, не допуская мысли о спасении. А ведь иной умен и знаменит, он суетится, мышь гора родит, но все уходит, словно в водостоке, весной уходят грязные потоки. И длится бесконечная игра в постылой пьесе, длинной, без названия, где тяготит проклятая хандра, как сон и скука в зале ожидания. Куда как славно! А когда же мы внезапно вспомним про любовь и святость, ощутить, пытаясь сердце радость, акафисты, читаемые псалмы, взглянув на умиление неких дур или елей, пролитой лицемерием, мы шаг последний сделать не посмеем, чтоб подойти поближе ко Христу.